Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами магазин Мотохит Хабаровск. В преддверии сезона 2021 года хотим снять видео для вас максимально коротко и содержательно, показать, какие лодки можно у нас найти, приехать, прикупить и, соответственно, дальше покорять просторы Дальнего Востока, речки, озера, речушки, все, что у нас есть. Итак, начнем. Для мелководных рек и мелководных водоемов привезли, у нас можно найти лодки, это НДНД лодки серии Игла, флагман, они 1,55 м там шириной, длина 3,80-4,20, у них малая килеватость. Вот. Лодки уже продаются не первый год, поэтому информации в интернете на них полно, и обзоров в том числе. Также лодки серии флагман серии У, длина 3,30, 3,60, 4 метра. Это уже широкие лодки, не зауженные, с малой килеватостью, то есть для мелководных рек, для мелководных водоемов. Дальше. Также с небольшой килеватостью легенькие лодочки есть. Это Сибривер, Красноярск уже, это был Питер, Хатанга. Вот. Длина 2,90, 3,20, 3,50. У них будет небольшая килеватость, они конструкционно очень похожи на эти лодочки. Естественное дело, у нас можно всегда найти классику по лодкам. Это НДНД классический, 1 киловатт. Это двух компаний возим. Риф, вот они, с полупластиковым трансом, вот с таким вот вылетом, который уменьшает брызги и облегчает выход на глиз. Длина от 3,25 до 4,20. Вот. И такие же похожие лодки, это лодки серии Орка. Вот, тоже Санкт-Петербург. Отличается тем, что у них подрывной клапан дополнительно стоит на передний отсек. У рифов будет только на днище подрывной клапан стоит. Расцветки могут быть различные. Пиксель, вот, цветные какие-нибудь, вот, либо камуфляж. Так вот. Дальше. Есть лодки с тримаранным днищем. Риф Тритон. Совмещает в себе плюсы плоскодонных лодок, да, но при этом все очень классно рулится. Вот, и держит курс, волну. Вот. Набирает скорость быстрее, экономит топливо, ресурс мотора экономит. Можно сзади снять, тоже там полупластиковый транец у них стоит. Управляемость будет хорошая у такой лодки. Водоизмещение чуть больше, поэтому можно ее как универсальную лодку использовать. Вот. Есть лодки, которым аналогов мы не видели. Это лодки серии Reef Scat. Это улучшенный Тритон. Вот у нас 3,70 максимальной комплектации стоит. ПВХ 1100, полностью пластиковый транец. Отличительная характеристика то, что круглые баллоны взяли, стянули между собой. Вот они, видно, что они как прямоугольные. За счет этого получился более вместительный широкий салон, и он более глубокий стал, этот салон. 5 независимых отсеков, 3 подрывных клапана идет. Лодка очень надежная. Длина может быть различная, то есть это все можно у нас посмотреть дальше на сайте. И, конечно же, это лодочки паёльные. Хоть и больше в последнее время берут с надувным дном, все равно есть люди, которым очень нравятся паёльные лодки. Они тяжелее по весу, чем НДНД в собранном состоянии. Но они дешевле по цене, чем НДНД лодки. Если это паёльное дно из влагостойкой фанеры. Вот. С алюмишкой у нас нету таких лодочек. Длина может быть различная. Также это питерские лодки будут и красноярского производства лодочки будут. Длина от 2,90, даже 2,80 есть. Англер. Вот. И с килем есть плоскодонная. И максимально до 3,60 из того, что мы возим. Так вот. Всем спасибо, кто нас смотрел. Более подробная информация у нас на сайте. Ссылку оставим ниже в описании. Также видео прикреплено на наш сайт по обзору лодок.